A face oculta da guerrilha brasileira. Acusados de traição, militantes políticos acabavam assassinados pelos próprios companheiros de partido. Eram os chamados justiçamentos, execuções determinadas em julgamentos sumários sem direito à defesa. Um homem que participava desses tribunais resolve contar suas histórias. Casos de um passado doloroso que só agora vem à tona. Você mata o seu amigo, você entrega seu pai, sua mãe. É isso que faz a guerra. Já utilizados em outros momentos da história brasileira, os chamados justiçamentos de militantes são retomados no início dos anos 70. É quando entra em declínio a guerrilha urbana contra o governo militar, implantado em 64. O assassinato do ex-militante comunista Salatiel Teixeira Rolim, o chinês, foi provavelmente a última ação de justiçamento promovida por grupos guerrilheiros que atuaram no Brasil nas décadas de 60 e 70. Acusado de desviar dinheiro do Partido Comunista Brasileiro Revolucionário e de delatar companheiros, Salatiel foi julgado e condenado por um tribunal revolucionário. A sentença foi cumprida na manhã do dia 22 de julho de 1973. A repressão baseada na tortura prende e mata os principais líderes guerrilheiros. O medo das delações aumenta nas organizações clandestinas. Um dos primeiros a ser justiçado é Carlos Alberto Maciel Cardoso, o Juca. O acervo da repressão, que está no Arquivo Público do Rio de Janeiro, revela que Cardoso foi preso em 71 e fugiu no dia seguinte. A pessoa chegou a reconhecer que tinha sido presa e tinha feito um acordo com a repressão de voltar para entregar a organização. Então a organização justiçou ele. No dia 13 de novembro, 4 dias depois da prisão, Cardoso foi morto num subúrbio do Rio. Terroristas que pretendiam promover uma revolução socialista no Brasil nos moldes do regime implantado em Cuba. Esses grupos eram formados por pessoas que hoje fazem parte da política nacional. Entre eles, Dilma Vana Rousseff, integrante das organizações guerrilheiras Polop, Colina e VAR Palmares. Julho de 1968, Major Edward é assassinado com 10 tiros pelo Comando de Libertação Nacional após ser confundido com o captor de Che Guevara. Julho de 1968, Dilma Rousseff era uma das líderes mais ativas do Comando de Libertação Nacional. Qual o grau de envolvimento de Dilma nesse crime? A imprensa buscou obter essa informação, mas por determinação do Superior Tribunal Militar, o processo de Dilma, que antes era público, foi separado dos demais e trancado num cofre. Agora, véspera da eleição, o Brasil tem o direito de saber qual a participação de Dilma nesse e nos demais crimes de roubo, sequestro e assassinato. Não é possível que os brasileiros votem sem saber toda a verdade. São Paulo, terça-feira, 26 de junho de 1968. Um grupo de terroristas explode uma caminhoneta no QG do Exército em São Paulo. O bando utilizou 3 veículos, a caminhoneta e mais 2 Fuscas. Dilma Rousseff foi a mentora do ataque e ficou dentro do segundo Fusca, não saiu. No ataque morreu o jovem Mário Cosel Filho. O atentado deixou diversos feridos e causou muito terror na cidade de São Paulo e no Brasil. O grupo de Dilma Rousseff queria derrubar o governo militar para implantar a ditadura dos marginais. E julgava que era preciso sair cometendo atos de terrorismo pelo país. Assaltou, roubou, sequestrou, matou. Cometeram toda a espécie de crime que você possa imaginar. Meu treinamento foi na Floresta da Tijuca. O João Lopes Salgado, que é ex-militar, treinou todo mundo. Pegou umas balas de INA, era a metralhadora que a gente usava, do Exército. A gente roubava nas guaritas, aqui no Leblon, entendeu? Bom, nós temos que fazer uma ação de propaganda armada que mobilize o povo, mostrar que é viável tomar em armas, desmoralizar um governo, era o triunvirato. Acabado o tratamento, fui para Cuba. Não sei quanto tempo. Fiquei o treinamento todo
e fiquei esperando lá o passaporte falso da organização para poder sair de Cuba. Aí acabou chegando o passaporte falso em Praga, eu fui para Praga, troquei o passaporte cubano e peguei o brasileiro falso. Meus amigos eram todos comunistas, né? A gente botava para quebrar o movimento social de tomada do poder, é isso que nós queríamos, e transformação daquilo em socialismo. E que nós não éramos exatamente contra a ditadura, nós éramos contra a ditadura militar burguesa, mas nós éramos a favor da ditadura do proletariado. Isso ninguém diz, mas tem que dizer, faz parte da nossa história. Nós éramos bem esquerdistas dentro da organização, nós éramos bem esquerdistas. К коммунизму не имеет никакого отношения. Михаил Васильевич, что мы можем по этому поводу сказать? Можем сказать, что есть хорошие работы людей, которые вот на этой позиции стоят. Хорошие. Вот я, например, привел бы книгу Бушкова «Красный монарх и ледяной трон». Вот один том «Красный монарх». И в этом томе Бушков, который до этого всякие фантастические, исторические романы писал, видимо, денег достаточно набрал, и решил написать книгу про Сталина хорошую. И она хороша тем, что независимо от позиции самого автора, что он считает, что он красный монарх и все, дескать, это коммунизм, к этому не имеет никакого отношения. Но он все бредни про Сталина такого рода, что вот он был агентом царской охранки. Это он просто над этим издевается в этой книге и показывает, что это чушь просто невообразимая. Я даже останавливаюсь на этом. Читайте книгу Бушкова, он ваш сторонник, он считает, что это красный монарх Сталин, но вот эту ерунду насчет агентства царской охранки, ну, можно только добавить тому, что, дескать, он настолько глубоко как бы внедрился в коммунистическое движение, что с целью того, чтобы никто его не разоблачил, он вместе с Берия создавал ракетно-ядерный щит, и они первые, значит, сделали водородную бомбу. Но Антонов Овсеенко, вот тот, который сыночек, который, я слышал его живьем в Доме политпросвещения, он рассказывал, у меня метод такой. Факты, документы, рассказы, анекдоты, слухи. И вот он из этой каши вытаскивал всякую чушь, вот это вот насчет того, что Сталин агент царской охранки. Вот это все Бушков, так сказать, просто, ну, растоптал просто эту глупость в своей этой книге. Второе, для того, чтобы это было все очень аргументировано, он, тот материал, который является редким, вот эти процессы 30-х годов, которые пытаются представить как нарушение законности, он их распечатал в своей книге, за что ему большое спасибо должны дать историки, независимо от того, согласны они с ним, не согласны. Большое спасибо, потому что это надо было где-то доставать, это надо было где-то искать, а тут вы открываете Бушкова, там все это есть. А во втором томе «Ледяной трон», там, значит, Берия о парторганизациях на Кавказе. Хорошая историческая работа. То есть, вот такую работу проделал Бушков, и я еще раз повторяю, очень ценную. Другое дело, что, ну, вот он там не злобно выступает за то, что это, так сказать, Сталин не коммунист. Но это, я думаю, ну, легко как бы, с этим поспорить, потому что, ну, во-первых, Сталин начинал свое дело с рабочего движения, да, с самых молодых ногтей. Во-вторых, известно, что первый коллективный договор был составлен на бакинских промыслах и организовал за стачку на бакинских промыслах товарищ Сталин. То есть занимался тем, чем занимался в свое время Ленин. Ленин, потому что начал с создания Союза борьбы за освобождение рабочего класса. Правда, это всем известно. И по этому делу Союза борьбы за освобождение рабочего класса Ленина засадили сначала в тюрьму, вот это сейчас на Шпалерной, бывшая, так сказать, тюрьма, с высоким так очень забором. Год он там просидел, делал там зарядку, чтобы так быть в хорошем самочувствии, а потом его отправили в ссылку. Ну, как известно, Сталин превзошел Ленина по части отсидки и ссылок многократных. Так что, если с этой стороны брать, точно ученик. Точно учился тоже не бояться ни тюрем, ни ссылок. И значительная часть его жизни так и прошла. То есть эти люди,
занимали определенную позицию. Ну и вот, значит, по вопросу, который вы задали, по вопросу о мировой революции, я думаю, что это вопрос не отношений Ленина и Сталина, это вопрос отношений Ленина и Маркса с Энгельсом. Ну вот, есть, как известно, такая работа, которую Маркс и Энгельс предоставили грызущие критики мышей. Что есть хорошие работы людей, которые вот на этой позиции стоят. Хорошие. Вот я, например, привел бы книгу Бушкова «Красный монарх и ледяной трон». Вот один том «Красный монарх». И в этом томе Бушков, который до этого всякие фантастические, исторические романы написал, видимо, денег достаточно набрал, и решил написать книгу про Сталина хорошую. И она хороша тем, что независимо от позиции самого автора, что он считает, что он красный монарх и все, дескать, это коммунизм к этому не имеет никакого отношения. Но он все бредни про Сталина такого рода, что вот он был агентом. Мы их не любим, мы не большевики. Они сказали, что давайте обрабатывайте, они все разделили, дали все по едокам, а эти все от нас отбирают. Да, тогда мы развернули свои ружья и пошли против белых. Кто погнал этих белых? Дальше на юг, и дальше уезжайте вы, пожалуйста, на корабли и уезжайте в Европу. Вот их крестьяне русские, ну, красноармейцы, конечно. Вот крестьяне, красноармейцы, ну, конечно, во главе с рабочими красноармейцами. Но основная масса-то все-таки красноармейцы. Крестьяне выгнали их вон. Поэтому вот никогда Ленин врагом крестьянства не было, никогда такую чушь не вышло, ну это черт попутал. Так вот мы хотим оправдаться перед зрителями, чтобы если они что-то заметили плохое, ну это черт нас попутал и все. Ничего серьезного теории Ленина и теории и практики Сталина не противостоит. И это вот шавки, которые лают на слона. Спасибо за внимание, а на сегодня все.